Снег сыпал с самого утра. Мелкий, сухой. Он ложился плотным слоем на стекло, капот машины, мешая видеть дорогу. Александр выехал ночью, так было проще. Меньше людей, машин. Ему не хотелось никого видеть. Ни тех, кого он оставлял позади, ни тех, кому ехал. Впрочем, его никто не ждал. Новая квартира располагалась в старой панельной пятиэтажке на окраине города. Район был серый, застроенный еще в советское время. Дом выглядел устало, кривые ступени, облезлая краска на перилах, шумный лифт, который иногда застревает. Он знал, ему досталась не лучшая локация, но выбор был невелик. Он искал одиночество, и здесь ему его точно дадут. Квартира была двухкомнатной. Пыльный пол, тусклая люстра, скрипящие половицы, старый паркет, пожелтевшие обои, запах времени и сырости. Предыдущий хозяин умер. И, по словам риэлтора, давно. Жилье стояло пустым почти 2 года. Неудивительно, район мрачный, жильцы старые, а за стеной странные звуки, заколоченная дверь в соседнюю квартиру. Александр не придал значения. Он приехал сюда не за комфортом. Ему нужно было место, где можно исчезнуть, замкнуться же, остаться одному. И это место подходило идеально. Он поднялся по лестнице, тяжелые чемоданы, запах старого подъезда, эхо собственных шагов. Его квартира находилась на 4-м этаже. Лифт, конечно, не работал. Проходя мимо той самой двери, он задержался. Она была не просто закрыта, доски, набитые крест-накрест, ржавые гвозди, а сверху выцветшая наклейка «Опасно». «Не, входить». Что-то кольнуло в груди, но он тут же отмахнулся. Мало ли, ключ повернулся в замке туго, дверь открылась с хрипом, будто выдыхая застоявшийся воздух. Внутри тишина, только его дыхание и шорох снега за окном. Он прошел внутрь. «Ну, здравствуй, новая жизнь», – пробормотал он. Первый день прошел в привычной суете. Распаковка вещей, попытка навести порядок, найти, куда положить книги, ноутбук, вещи. Отопление работало с перебоями, но было терпимо. Александр включил обогреватель, поставил чайник, заварил себе крепкий черный чай и сел у окна. Снег все еще падал. Небо было серым, равнодушным. Вокруг ни души. Ни детей, ни прохожих, ни даже машин. Как будто весь дом вымер. Только редкий лай собаки где-то вдалеке напоминал, что он не один на свете. Ночью он лег поздно, долго не мог уснуть. Ворочался, слушал, как потрескивают батареи, как ветер гудит в щелях окон. Все было новым, чужим, неуютным. Но усталость взяла свое, сон был беспокойным, ему снился длинный коридор, бесконечный и узкий, как труба. Он шел по нему, и стены медленно сжимались. Где-то впереди светился слабый огонек, и оттуда слышался тихий стук. Мерный, будто кто-то стучал пальцем по стеклу, а потом он проснулся. На часах было 3 ночи. Комната была темной. Только свет от уличного фонаря пробивался сквозь занавески. Александр хотел повернуться на другой бок, как вдруг услышал это. Стук глухой, тихий, будто кто-то костяшками пальцев постучал по стене. 1, 2, 3. Пауза. Потом еще 2. Он замер. Сердце колотилось. Он прислушался. Тишина.
Он сел на кровати, уставился в сторону стены. С той самой соседней квартиры. «Наверное, трубы?» – пробормотал он. «Или соседи. Но кто? Квартира заколочена. Никого там быть не должно». Он встал, подошел к стене и приложил к ней ухо. Тишина, и вдруг снова 3 удара. Пауза, 2 удара. Он отпрянул. «Бред», — сказал вслух. «Просто устал». Все, кажется, вернулся в кровать. Закрыл глаза, но долго еще не мог уснуть. А за стеной что-то будто ждало. Александр проснулся с головной болью. За окном все тот же серый рассвет. Еще одно утро в новом месте. Все вокруг казалось странно тихим. Не умиротворяюще, да скорее гнетуще. Он заварил себе кофе и, стоя у окна, смотрел, как снег продолжает идти. Стук за стеной он списал на усталость. На стресс, на воспоминания, на то, что тело еще не привыкло к новому месту. Но внутри все еще оставался осадок. Чувство, будто кто-то смотрел, слушал, будто не он въехал в квартиру, а его впустили. День прошел в тишине. Он пытался читать, потом работал за ноутбуком, но ничего не клеилось. Мысли были рассеянными, внимание рассыпалось. Стены как будто давили, и снова тишина в доме. Ни шагов на лестнице, ни шума телевизора у соседей, ни детских голосов. Как будто он остался единственным жильцом. Вечером он решил сходить в магазин. Накинул куртку, натянул шапку, вышел. Подъезд встретил его запахом пыли и старого дерева. Освещение моргало. Когда он проходил мимо той самой заколоченной двери, то остановился, прислушался. Тишина. Но потом показалось, будто что-то шевельнулось внутри. Он постоял еще пару секунд, всматриваясь в черноту между досками, но ничего не увидел. «Психуешь», — сказал себе и вышел на улицу. Вернувшись домой, он поставил пакет с продуктами на кухонный стол. Время около 9 вечера. Поздно, но не настолько, чтобы чувствовать тревогу. Он поужинал, почистил зубы и снова лег. Он не ждал, что стук повторится, но он повторился 3 ночи. Точно, как будто кто-то завел часы. Сначала тишина, потом тука-тука-тук. Пауза, тук. Александр не двигался. Лежал, уставившись в потолок, слушая. Сердце колотилось, но не от страха и от непонимания. Он пытался рационализировать. Может, это вода в батареях? Может, какая-то вибрация? Может, соседи? Но внутри уже зарождалось то особое чувство, которое невозможно обмануть. Это не трубы. Это кто-то по ту сторону стены. Он снова встал, подошел к стене, приложил ухо. И в полной тишине, близкой к звону, услышал дыхание. Тихое, прерывистое. Будто кто-то стоит с другой стороны и тоже слушает. Он отпрянул. В этот момент в груди стало по-настоящему холодно. Даже не страшно. Холодно. Как будто воздух вдруг сгустился, стал вязким. Комната не изменилась, но ощущение было иным. Он поспешно зажег ночник. Свет не успокаивал, только делал тени резче. Он достал телефон, открыл диктофон и поставил его у стены. «Если ты что-то есть, давай». Выдохнул он, сам не зная, зачем это говорит. «Скажи». Ответа не было. Утром, проснувшись, он сразу вспомнил про диктофон. Сел на кровати, взял телефон. Ночь записалась.
2 часа тишины и фоновых шумов. Он стал перематывать, прослушивать и в какой-то момент услышал: «Тука, тук, тук, пауза, тука, тука». Где-то за 47-й минутой он включил погромче. На фоне глухой стук. Но чуть дальше что-то еще. Он прислушался, как будто скрежет, будто кто-то когтями провел по дереву. Или по штукатурке, потом шорох, как движение чего-то тканевого. Что-то вроде слова, почти неразборчивое. Он прокрутил снова. Попытался разобрать, что он отмотал назад. «Пусти...» Он резко выключил запись. Сердце стучало так, будто билось в горло. Этого не может быть. Не может. Это ошибка, игра ума, артефакты записи. Всякое бывает. Но голос. Голос был детским, тонким. Просьба их хриплой, как будто ртом, который не открывался годами. Он вышел на кухню. Руки дрожали. Сделал кофе, пролил часть на стол. Упал снег с подоконника, вызвав вздрагивание. Все раздражало. Он понимал, что начинает терять контроль. Решив отвлечься, он включил ноутбук, открыл почту, попытался вернуться к работе. Но в голове было только 3 ночи. Что будет сегодня ночью? Повторится? Усилится? Ответит? Он посмотрел на стену. За ней темнота, молчание или кто-то. И впервые за 2 дня у него в голове отчетливо прозвучала мысль: а если это не просто звук, а если это кто-то живой? Александр не любил завязывать знакомства. Особенно с соседями, особенно в таких домах. Здесь люди жили тихо, по старому укладу, и редко выходили за рамки привычного круга. Он сам предпочитал одиночество, но после 3 ночей подряд со стуком в 3 ночи, после шепота на записи, он понял: пора говорить. Утром он надел куртку и вышел в подъезд. Долго стоял у двери напротив, той самой, с крест-накрест набитыми досками. Она казалась инородной, как будто не принадлежала этому времени, этому дому. Он снова прислушался. Ничего. Ни звука, ни движения. Даже ветер сквозь щели не проходил. На 2-м этаже дверь открыла женщина лет 60, вязаный халат. Волосы убраны в сетку, под глазами синяки, словно она тоже плохо спала. «Доброе утро», – начал он вежливо. «Я недавно въехал в квартиру на 4-м. Хотел бы немного узнать о доме, если можно». Женщина кивнула слабо, оценивающе оглядывая его. «А, это вы теперь там», – пробормотала она. «Ну, дай бог. Простите, в той квартире давно никто не жил. С тех пор, как...» Она замолчала. «Как что?» – тихо спросил он. «Сгорела. Восстановили потом. Но люди не задерживались. Все какие-то странные начинали вещи происходить. Звуки, шаги. Один парень уехал ночью. Ни вещей, ничего не, просто сбежал. Я слышу стук. По ночам из-за стены женщина побледнела. «Никогда не стучи в ответ», — сказала она твердо. «Что бы ты ни слышал, и не открывай дверь, если кто-то будет звать». Даже если голос знакомый, Александр сжал губы. «А что за дверь рядом? Заколоченная?» Женщина вздохнула. «Это квартира номер 30. После пожара она пустует. Там жила женщина с сыном. Мальчику лет 7 было. Тихий такой, одинокий. Говорили, что он не совсем обычный.
Он слышал кого-то за стеной. Все время говорил: «Он там живет, он стучит, он хочет выйти». Потом ночью вспыхнул огонь. Пожарные нашли тело женщины, а ребенка нет. Сначала думали, он сбежал. Потом начали говорить, что он ушел туда, откуда звал его голос. Его не нашли никогда. С тех пор там никто не жил. А потом просто заколотили дверь. Александр вернулся в квартиру как в лед. Внутри стало пусто, глухо. Он сел на табурет у окна, посмотрел на снежную завесу за стеклом. Стук – это не просто звук, это чей-то след. Остаток – тень. Он достал диктофон и снова включил запись прошлой ночи. На этом фоне, в гуле пустоты, в темной паузе между ударами, звучало что-то еще. Он поставил запись на петлю и ушел на кухню. Пока он ел, где-то внутри возникала мысль. А что, если открыть стену? Что, если узнать, что там? Кто там? Но он отмахивался. Пока. Позже он вышел на лестничную площадку Тестосидет. Просто пройтись, чтобы развеяться. Воздух в квартире становился душным, будто стены дышали. Проходя мимо соседней двери, он вдруг замер. На одной из досок была царапина. Неглубокая, но четкая. И свежая. Будто кто-то изнутри провел ногтями по дереву. Он наклонился ближе. На доске были слова, едва заметные, будто выцарапанные детскими руками. «Стучи, если слышишь». Александр отпрянул. Сердце ушло в пятки. Он судорожно оглянулся, а подъезд пуст. Лампочка моргнула. Где-то наверху хлопнула дверь. Он вернулся домой, запер дверь на 2 замка. Впервые за долгое время он ощутил настоящий страх. Ночь приближалась медленно. Он пытался не думать о времени, но каждый раз взгляд все равно скользил к часам. 12 ночи. 1:45. 2:30. И вот 3. Тук, тука, тук, пауза, туке, тука. Точно. Как и прежде, но что-то изменилось. Стук был громче. Ближе. Он не шел из-за стены. Он шел от пола. Откуда-то под полом. Он сидел на полу. Прямо у стены. Голова склонилась на бок. Глаза почти не моргали. 3 ночи. Он знал это время наизусть. И оно наступило. Тука. Тук. Тука. Пауза. Тука. Тук. Точно. Как по расписанию. Часы на телефоне подтвердили 3 ночи. Всегда одно и то же. Но этой ночью было иначе. Стук не просто шел от стены, он был внутри квартиры. Глухой, вязкий, будто по дереву или плотной ткани. Александр сидел, не двигаясь, и слушал, как он двигается. Стук медленно переходил от стены в сторону пола, словно кто-то полз или проходил внутри каркаса здания. Он сжал кулаки, кожа покрылась мурашками. Дыхание стало прерывистым. Стук остановился, он смотрел на стену, как будто ожидал увидеть что-то. Движение, тень, трещину. Но там была только мрачная поверхность, слегка вздувшаяся от влаги. А потом тишина. Густая, как масло. Даже ветер за окном стих. Ни звука. И вдруг еще один стук. Один, одиночный. Гулкий. И очень близко, прямо у его уха. Александр резко вскочил, отшатнулся, сбив локтем табурет. Он вцепился в стену взглядом, как будто мог прожечь ее глазами. «Кто ты?» – выдохнул он, сам удивившись, что говорит вслух. Молчание. Он сделал шаг ближе,
прислонил ладонь к стене. «Ты слышишь меня?» Ответа не было. Он отступил. Сердце стучало так громко, что почти заглушало мысли. И тут внутри родилось желание. Сильное, чужое, как будто кто-то вложил его в сознание. Постучив в ответ, он замер. Нет. Женщина-соседка говорила: «Не стучи. Ни при каких обстоятельствах». Но разве можно жить в постоянном страхе? Он чувствовал себя загнанным, один в этом доме, в этом городе, в этой жизни. И тогда, будто не собой, он медленно поднял руку и постучал в ответ. Тук, тука, тука. Такая же последовательность. На мгновение показалось, что ничего не произойдет. Он даже усмехнулся. Глупость. Бред. Психоз. И тут стена заскрипела. Негромко, едва слышно, будто старая ткань натянулась и зашевелилась. Будто кто-то с той стороны стал двигаться. Александр попятился. Пятки запинались о ковер, в ушах шумело, рот пересох. Из стены донесся звук дыхания. Он был отчетливее, чем когда-либо. Прерывистый, сиплый, как будто человек, запертый внутри, дышал через тонкий слой гипсокартона. А потом шепот. «Ты меня слышишь?» Слова были разорваны, как будто их произносили в другом измерении. Но он понял каждую слово. Он замер. Глаза расширились, спина уткнулась в холодильник. Руки дрожали. «Кто ты?» – спросил он. «Что тебе надо?» «Холодно», – прошептал голос. Темно, долго. Снова стена начала скрипеть. Как будто кто-то водил ногтями изнутри. Медленно, протяжно. «Я здесь», – сказал голос. «Я всегда был. Ты пустил меня». Александр закрыл глаза. Сделал шаг назад. Потом еще захлопнул дверь спальни. Задвинул щеколду. Упал на диван. Сидел, прижавшись к подлокотнику, как будто это могло защитить. Он не спал. До самого рассвета в ушах звенело, а из-за стены снова и снова слышалось шепот, шорох, дыхание. Утром, когда солнце приглушенно скользило по пыльным обоям, он выглядел как человек, проживший целую войну. Лицо серое, под глазами тени, руки дрожат. Он налил себе кофе, отпил глоток и заметил. На стене, где он стучал ночью, появилась трещина. Мелкая, тонкая, как волос. Но ее не было раньше. И если присмотреться, она шла от пола вверх, как будто изнутри. Он вышел в подъезд почти бегом. Стучал в двери, в одну, вторую, третью. Открыла соседка снизу, уставшая, в халате, с теми же синими мешками под глазами. «Вы слышали?» – выдохнул он. Этой ночью стук. Голоса! Шорохи. Она молча смотрела на него. А потом, тихо, как будто боясь, сказала: «Раз ты ответил, он теперь с тобой». Утром было тихо настолько, что Александр сначала решил, им все приснилось. Он встал, подошел к окну. За ним тот же снег, те же заиндевевшие окна машин, серое небо, будто повисшее над городом вечной тенью. Все выглядело нормально. Слишком. Он прошел в спальню. Стена. Он боялся подойти, но подошел. Трещина была на месте. Она шла тонкой, но явной линией от пола и почти до розетки. И точно, ее не было раньше. Он провел пальцем шершаво,
будто что-то внутри царапало поверхность изнутри. Как когтями он отпрянул и, не раздумывая, схватил телефон. Сделал фото, потом второе, поближе, как доказательство самому себе. Как улику, если все зайдет слишком далеко. Он весь день не мог сосредоточиться. В голове все крутилось: голос, дыхание, фраза соседки. «Он теперь с тобой». Кто он? Что это за он? И если он теперь с ним, то где он? В стене? В комнате? В нем самом? Он не ел, только пил крепкий чай, чтобы не уснуть. И все время чувствовал, что кто-то наблюдает. Будто взгляд, невидимый, липкий, цепляется за него со спины, не отпускает. Он пытался читать, включил музыку, потом телевизор, все впустую. Шумы раздражали. Каждая тень казалась живой, и снова тишина. Такая, от которой звенит в ушах. Поздно вечером он решил умыться. Горячая вода текла тонкой струйкой, зеркало запотело. Он стоял, уставившись в свое отражение, пытаясь уловить в глазах остатки здравого смысла. Но в зеркале что-то двигалось. Позади он резко обернулся, пусто. Только ванна, полотенце, дверь. Он снова посмотрел в зеркало. И на мгновение показалось, что за его спиной стоит силуэт. Нечеткий, словно дым, детские очертания. Маленькая голова, тонкие плечи. И затем исчез. Александр вцепился в раковину. Губы побелели, сердце гудело, как мотор. Он закрыл глаза, глубоко вдохнул. Снова посмотрел. Только он, только отражение. Но изнутри зеркала будто еще смотрели чьи-то глаза. Он не хотел возвращаться в спальню. Стена пугала. Трещина казалась живой. Но выбора не было. На всякий случай он поставил рядом лампу, включенную на минимальную яркость, и снова включил диктофон, даже не ради доказательств, просто чтобы не быть одному. Лежа под одеялом, он смотрел на потолок. Минуты тянулись вязко, он задержал дыхание. Опять в 3 ночи. Тук, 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 пауза. Тук, тук. Он сжал кулаки под одеялом, сердце гудело в ушах. Но теперь стук был не только в стене. Он раздался и внутри шкафа, и под кроватью. Сразу в 3 местах он вскочил, оглянулся. Пусто, шкаф закрыт, под кроватью тени. И вдруг на стене, прямо рядом с трещиной, появилась царапина на глазах. Медленно. Сначала тонкая линия, потом вторая, ниже. Будто кто-то изнутри вел когтями по гипсокартону. Александр отступил, ударился спиной о стул. Запнулся. На полу пыль. Он не замечал раньше. Но теперь она легла так, что было видно. Следы. Маленькие, как от босых детских ног. От стены к его кровати. А потом обратно. И рядом, будто в насмешку, одна взрослая ступня. Как будто кто-то стоял рядом с ним ночью. Он не выдержал. Подскочил, схватил куртку, ключи и выбежал из квартиры. На улице было холодно. Он стоял, тяжело дыша. Снег сыпался ему на волосы, затекал за воротник. Ветер стучал рекламным щитом на углу дома. Он стоял и смотрел в окна своей квартиры. 4-й этаж. Его окно светится. Хотя он выключил все. Штора чуть дрогнула, как будто кто-то смотрит. В ту ночь он не вернулся. Просидел в подъезде до утра. На 1-м этаже
укрывшись курткой. Уснул на минуту-другую, просыпаясь от собственного дыхания. Пытался убедить себя, что все это стресс, галлюцинации, затяжной кошмар. Но утром, когда поднялся домой, первым делом посмотрел на пыль. Следы исчезли, зеркало чистое. Шкаф закрыт, но на стене осталась царапина. И рядом с ней слова, нацарапанные ногтем. «Я рядом». Он проснулся резко, с шумом, как будто захлебываясь воздухом. Сначала не понял, где находится. Комната казалась чужой. И даже свет из окна не приносил ощущения безопасности. Сон, который оборвал пробуждение, был коротким, но ярким. Он стоял в узком коридоре. Пол под ногами был черным и мягким, как земля. По стенам следы ладоней. Маленьких, кровавых. И из темноты перед ним слышался стук. Ровный, приглушенный. Он подошел ближе и увидел дверь, деревянную, низкую. За ней кто-то шептал: «Не выключай. Слушай, я рядом». И тут он проснулся. Солнечный свет делал комнату чуть менее пугающей, но напряжение не отпускало. Он смотрел на стену с трещиной, теперь уже 2. Они расходились в стороны, будто кто-то медленно выталкивает пальцы изнутри. Он сел на кровать, протер лицо руками. Нужно было что-то делать. Решение пришло само собой – прослушать запись ночи. Полную. Он взял телефон, открыл диктофон. Дата сегодняшняя, длительность 1 час 53 минуты. Начал перематывать. Сначала обычные звуки, ветер за окном, скрип половиц. Еще ничего тревожного. Потом в 3 ночи, и все началось. Тука, тук, тук. Пауза. Тук, тука. Глухо, четко, рядом. Он слушал, затаив дыхание. Потом шаги. Легкие, нерешительные, шуршание ткани. Щелчок, как будто что-то тонкое ударилось о край тумбочки. Потом шепот. Он отмотал назад. Прислушался. Тихо, едва уловимо. Мне холодно. Здесь темно. Открой дверь. Я больше не боюсь. Слова звучали так, будто их произносили рядом с микрофоном. Не в стене. В комнате. Он не заметил, как сжал телефон так, что побелели пальцы. А потом второй голос. Глубже. Шершаве. Медленный, как лед по стеклу. Он открыл. Он слушает. Он стучал. Он помнит. Александр выключил запись. Сердце колотилось, как бешеное. Он встал, прошелся по комнате, словно пытаясь вытряхнуть из себя услышанное. Это может быть монтаж. Это может быть взлом. Это может быть сон. Это может быть сходство голосов. Любая мысль, лишь бы не то, что подсказывало нутро. Ты уже не один в этой квартире. Он начал копать, искать, вбивать в поиск адрес дома, номер квартиры, любые упоминания. Через час нашел старую статью от 1987 года. Пожар. Женщина погибла. Мальчик пропал без вести. Предположили, что сгорел. Останков не нашли. Под фото было имя. Аркадий, 7 лет. Фото черно-белое. Мальчик худой, бледный, с большими глазами и странной улыбкой. Тревожный. Он откинулся на стуле. Имя не показалось знакомым, но лицо, он его видел. Во сне тот, кто шептал за дверью, был похож. Вечером он не включал свет. Не потому, что не хотел
Просто не мог. Что-то подсказывало. Темнота – теперь часть этого процесса. Свет мешает, свет вызывает. Он сидел у стены с телефоном, слушая фоновую запись предыдущей ночи. И в какой-то момент понял. Стук – это не просто стук. Это сообщение. 3 удара. Пауза. 2 удара. Морзе. Он достал таблицу. Начал сверять. 3 коротких и берять это «С». 2 коротких и... Он отмотал следующую ночь. Там 1 удар. Пауза. 4. Потом снова 3. Потом 1. Он не мог собрать из этого осмысленного слова. Но он пытался говорить. Он передает что-то. Александр вышел на кухню, когда услышал скрип. Протяжный, медленный. Он обернулся. В коридоре открыта дверь в ванную. Он закрывал ее. Он точно помнил. Она скрипела. Ее надо было прижимать, а теперь распахнута. Он взял нож со стола, медленно подошел, заглянул внутрь. Никого. Но на зеркале пальцем по запотевшему стеклу написано: «Слушай, этой ночью он не спал». Он сидел у стены, с телефоном, с блокнотом, записывая все, что слышал. Шепот, стук, время, слова. Он слушал, он записывал, он начал понимать. Но когда часы показали 3:30, впервые за все время раздался новый стук. Не в привычном ритме, просто один. Долгий, пронзительный, как удар в дверь. Словно кто-то говорил: «Я иду». Александр проснулся в кресле. Свет от фонаря за окном падал косо. Будто сам не хотел освещать комнату. Внутри все было покрыто пылью и странным ощущением плотности, как будто воздух стал гуще. На полу валялись исписанные листы. Он даже не помнил, как засыпал. На последней странице его почерк. Окно открывается изнутри. Он не узнавал этих слов. Он не помнил, как это написал. Он медленно прошелся по квартире. Все было на месте, но иначе шторы не висели, а будто свисали, как высохшая кожа. Зеркало мутное, как вода в глубоком колодце, а на стене трещины переплелись, образуя контур. Необычный, не случайный. Он отступил на пару шагов и всмотрелся. Это была дверь. Форма, выцарапанная временем и когтями. Небольшая, узкая, но четко читаемая контур двери в стене. Он провел пальцами по линии. Шершаво, пыльно, и вдруг пальцы провалились. Это не был гипсокартон. Это не была даже стена. Это было что-то иное. Словно шелуха. Слой, скрывавший переход. Он отступил. Сел. Смотрел. Потом снова подошел. Коснулся. Проход был холодным, как лед. И изнутри веяло не воздухом, а чем-то влажным, гнилым, как погреб, как болото. Не лезь, не трогай. Запри двери, заделай все. Эти мысли кричали внутри, но рядом с ними звучал шепот. «Зайди, ты уже у двери». Он вернулся в кухню, взял фонарь, перчатки, повязал шарф на лицо. Снова подошел к стене, к двери, к входу, который не должен был существовать, и шагнул внутрь. Проход оказался узким. Он с трудом протискивался, ощущая, как за спиной замыкается темнота. Фонарь дрожал в руке. Свет выхватывал стены, исписанные надписями. Мелкие, детские. Повторялись вновь и вновь. «Пусти меня. Он не спит. Холодно.
Я жив. Забудь меня. Пыль висела в воздухе. Все казалось чужим, мертвым. Он шагал осторожно. Под ногами щепки, обрывки бумаги, волосы, а потом увидел углубление. Это была комната, миниатюрная, как детская спальня, но внутри стены. На полу тряпичная кукла, рядом старый ботинок и в углу рисунки, приклеенные к деревянной обшивке. Он подошел ближе. На рисунках он сам, его лицо, его кровать, его стол, окно с видом на двор. И надпись сверху «Я вижу тебя». Он не дышал, просто стоял, а потом шаги. Сзади медленные, тихие, легкие, детские. Он повернулся. Фонарь дрогнул. На миг свет выхватил фигуру. Ребенок, темные волосы, глаза черные, беспросветные. В них не отражение, а отсутствие всего. Он открыл рот. Хотел говорить, кричать, спрашивать. Но ребенок сделал шаг вперед и прошептал: «Ты меня слышал? Ты открыл. Теперь ты с нами». Александр рванулся назад. Пробрался в обратный проход. Ползком, царапая руки, сбивая колени, вылетел в комнату. Двери не было. Проход исчез. Только стена. Только трещины и тишина. Он весь день провел в ступоре. Сидел в кресле, не ел, не пил. В голове пустота. Словно что-то ушло, словно часть его осталась там. Он слушал записи, они были пустыми, ни звука, даже тишина исчезла. А ночью, ровно в 3, он проснулся от стука изнутри шкафа, потом из розетки, потом прямо из-под кровати и шепот: «Мы с тобой, мы в тебе, теперь ты дверь». Он почти не спал, точнее, глаза закрывались, тело отключалось, но сознание оставалось включенным, будто бы отделилось и наблюдало за ним со стороны. Он слышал шорохи, тихие шаги по коридору, скрип пола в ванной, дыхание под кроватью, и все это внутри него самого. Как будто дом врос в него, или он стал частью дома. Наутро. Без слов, без мыслей. Александр надел куртку, натянул капюшон и отправился в ближайший строительный магазин. Купил перчатки, респиратор, мощный фонарь, лом и молоток. Продавец. Молодой парень с сонным лицом. Не задал ни одного вопроса. Только пробил чек и пожелал удачи. Это казалось странным, как будто все вокруг знали, что он делает. Вернувшись домой, он поставил сумку на пол и долго стоял перед стеной. Та самая, с трещинами, контуром двери и тем, что скрывалось за ней. Она будто пульсировала, жила. Иногда он чувствовал, как ее поверхность чуть-чуть двигается, как будто дыхание задержано на выдохе. Он сел на корточки, взял лом. «Или ты сойдешь с ума», – прошептал он, – «или ты узнаешь правду». И нанес первый удар. Гипсокартон поддался не сразу. Пыль столбом. Треск. Куски падали на пол, словно обломки забытого прошлого. Он бил в точку, где проход открылся той ночью. Снова и снова. И с каждым ударом что-то внутри стонало. Когда появилась первая дыра, он заглянул внутрь. Темно, но не пусто. Он включил фонарь. Лучи пробили мрак, и оттуда потянуло холодом. Настоящим. Как из подвала, он расширил проход. Сбил еще кусок стены, отбросил в сторону.
За гипсокартоном оказался небольшой отсек. Закрытая ниша между плитами. В ней старый матрас, изъеденный временем. Кукла, пара детских ботинок и царапины по всем стенам, будто кто-то пытался выбраться. Он почувствовал, как в горле встал ком. На полу, под слоями пыли, лежала фотография. Он поднял ее. Это был он. Только на фото. Не он взрослый. Мальчик. С его лицом снизу подрисовано углем. «Теперь ты». Он отступил. Сел на пол. Смотрел на фотографию. Это не может быть. Это подделка. Кто-то играет. Галлюцинация. Раздвоение личности. Бред. Он встал. Дотронулся до стены. Пощупал внутренние доски. И вдруг палец провалился. Он рванул руку назад. Но было поздно. Стук. Изнутри стены. Прямо перед ним. Он снова заглянул в отверстие. И увидел глаз. Черный. Блестящий. Бесповоротно мертвый. И в то же время живой. Смотрящий прямо на него. Александр вскрикнул. Отшатнулся. Споткнулся о табурет. Рухнул на пол. Фонарь покатился в сторону. Луч метнулся по потолку. На секунду тень проскользнула по стене. Маленькая. Детская. Он запер дверь в спальню. Выключил телефон. Закрыл шторы. Сел на кухне. Налил себе воды. Смотрел в стол. Долго. Без мыслей. И тут звонок в дверь. Он не ожидал. Пульс подскочил. Кто? Кто может прийти сюда? Он медленно подошел, посмотрел в глазок. Пусто. Тишина. И вдруг стук. Не в дверь. Изнутри стены. Прямо рядом он повернулся и увидел, что на полу пыль снова сдвинута. Маленькие следы ведут от спальни к кухне. К нему он побежал в ванную. Заперся, упал на колени. В зеркале 2 тени. Он и еще кто-то за спиной. Он обернулся бы никого. Вернулся взглядом в зеркало. И вместо отражения увидел другую комнату. Никаких обоев. Гнилые стены, потолок с трещинами. А на полу он сам, сидящий в углу. Только мальчик. Он пытался дышать, но воздуха не хватало. Виски гудели. И тогда из зеркала раздался шепот. «Ты меня впустил. Теперь я везде». Он выбежал из ванной, закрыл все двери. Сидел на полу, дрожа. Уши закладывало. Из всех стен стук. Сразу. Вокруг, словно дом бился изнутри. Он закрыл глаза и услышал. «Ты вскрыл дверь. Теперь мы откроем твою...» Телефон не включался. Он несколько раз нажимал на кнопку. Менял зарядку. Даже проверил розетку. Все безрезультатно. Экран оставался черным, как вода в колодце. Даже время исчезло. Он больше не знал, сколько сейчас утро, вечер, ночь. Окна зашторены. Он не решался заглянуть за ткань. Что если там уже не улица? Он не ел. Не спал. Периодически терял сознание и просыпался в другом месте. 1 раз, сидящим у стены. 2, стоящим у двери в подъезд. 3, лежащим на полу. Рядом с отверстием, которое он сам выломал. Каждый раз он не помнил, как туда попал. Но в воздухе всегда стоял запах сырости, железа и чего-то гниющего. Стена изменилась. Она больше не была просто частью комнаты. Она дышала. Он чувствовал это едва уловимое движение туда-сюда, как если бы кто-то дышал изнутри. А иногда слышал биение сердца, но не своего. Тяжелое, низкое,
как у крупного животного. Он сидел, прижавшись спиной к холодильнику с ломом в руке. Бессмысленная защита, но хоть что-то. Иногда ему казалось, что кто-то уже стоит в квартире. Не внутри стен, а здесь. Однажды он попытался выйти. Он накинул куртку, взял ключи, открыл дверь и увидел не подъезд, а свою же кухню. Только тусклую, отраженную, серую, как будто затянутую пленкой. Там за столом сидел он сам. Тот поднял голову и сказал: «Я уже ушел. А ты остался». Александр захлопнул дверь и долго стоял, прижавшись к ней лбом. Мир вокруг трещал. Реальность смещалась. Зеркала теперь не отражали. Вообще, он подходил к ним и видел черную гладь. Как вода. Иногда в глубине что-то двигалось. Детская рука, лицо, глаза. Его собственные, но искаженные. Как если бы на них натянули чужую кожу. Квартира становилась меньше, он чувствовал это. Коридор стал уже. Потолок ниже, комнаты душнее, как будто дом сжимался, как будто поглощал его. На полу появилась надпись «Браст», выцарапанная ногтями. «Он здесь». Т уже нет. В какой-то момент стуки прекратились. Он ждал их каждую ночь, каждый час. Но в ту ночь было глухо. Ни звука, ни дыхания, ничего. Он понял, что что-то изменилось. Что он больше не нужен, чтобы звать, потому что то, что стучало, уже здесь. Он открыл глаза и оказался в незнакомом помещении. Стены сырые, деревянные. Запах гари и плесени. На полу следы. Маленькие, глубокие. И в углу детская кровать. На ней тело, засохшее, сохшееся, и на груди кукла. Та самая. Он подошел ближе и увидел лицо. Это был он. Ребенок с его лицом и на стене рядом. Добро пожаловать домой. Он проснулся в квартире, но не узнал ее. Все было как будто вчерашним. На столе чай, который он не делал. В ящике еда, которую он не покупал. Телефон включен. Часы показывают 12:11. И тишина глухая, абсолютная. Он подошел к зеркалу. Теперь оно отражало, но отражение не двигалось. Он поднял руку. В зеркале тишина. Он сказал «Привет». Отражение далось молчание. Он смотрел на себя долго. А потом в зеркале губы шевельнулись. «Ты ушел. Я остался». На следующий день дверь квартиры была открыта. Соседка снизу поднялась проверить. Квартира пуста, ни вещей, ни мебели. Только голые стены, пыль, и на стене аккуратно написано углем «Я дома». Объявление висело недолго. Сдается двухкомнатная квартира ШК, Ксусинде, 4-й этаж. Этушинде, недорого. Шкетушинде, тихий район. Ктушинде. Риэлтор показывала жилье быстро, почти без пауз. Пожилая женщина с уставшим лицом говорила рассеянно будто повторяя давно заученный текст. Да, квартира стояла пустой какое-то время. Хозяин съехал, вещи вывез. Все законно, документы в порядке. Да, отопление работает. Да, трубы целые. Нет, жильцы не жалуются. Молодой человек, лет 30, молчаливо осматривал комнаты. Проверил розетки. Открыл окна. Прошелся по коридору. Кивнул. Возьму. Он въехал на 3-й день.
Несколько коробок, ноутбук, надувной матрас. Типичный переезд. Первую ночь спал спокойно. Вторая чуть тревожнее. На третью Дэс проснулся в 3. Стук, 3 удара. Пауза, 2 удара. Он открыл глаза. Сэл прислушался. «Странно», – пробормотал. «Может, трубы?» Он подошел к стене. Приложил ухо. Тишина. На следующее утро он встретил соседку. Ту самую. С 1-го этажа. «Новенький». «Да?» – кивнула она. «Угу. Только въехал». «Надолго?» «Пока не знаю. Работа удаленная. Мне главное – тишина». Женщина посмотрела на него чуть дольше, чем следовало. «Здесь тихо, иногда даже слишком». На 4-ю ночь он услышал шепот. Тонкий, детский, почти неразличимый. «Ты меня слышишь?» Он сел. Глаза расширились. «Кто здесь?» Ответа не было. Только шорохи. Легкие, скользящие, как движение маленьких ног по пыльному полу. Он вышел в коридор. Прошел к двери напротив. Заколочено. Доски на месте. Старая, гнилая наклейка. Опасно. Не входить. Он постоял. Прислушался. Ничего. Но на одной из досок свежая царапина. Короткая, ровная, как ногтем. Рядом след пальца в пыли. Маленький. Он вернулся в квартиру. Закрыл дверь. Сел на кровать. И вдруг услышал первый настоящий голос. «Ты пустил меня». Он вскочил. Сердце стучало. Он оглянулся. Комната пуста. А на стене трещина. Тонкая, свежая. И на полу след. Маленькая босая ступня, ведущая от стены к его кровати. Он сел, смотрел на стену, на трещину. А потом медленно протянул руку.